Видео отчет о походе. Сейчас я в серединке, это уже в Хабхал. Здесь отличная погода установилась, хотя было холодно сегодня, ветер холодный. Ну вот, начинаем. 2 числа я выехал на автобусе, было светло, солнышко немножко, ветерок начинался, дождик где-то поливал местами. В Симферополе дождик поливал чуть больше, чем местами. На перевале вышел, облаков чуть больше, и поливать начал побольше. Бывало, солнышко проглядывало на перевальчике. Вышел на Лысовованьку, там уже облаков еще больше, ветер еще больше. На Демирджи вылез вообще хорошо, ветрюган поднялся такой, облака дождевые налетели. У меня одежда была летняя, осенняя, начинающая. Я помню, в октябре тут было плюс 30 иногда на горе. Но сейчас температурка была, как по интернету, там примерно 10-8. Ветер холоднючий, дождь. Еще 500 рублей нашел. Демирджи мне подарила такой. Нашел, опа, 500 рублей. И настоящий, только погрызенная чуть-чуть. Короче, Демирджи меня встретила деньгами. Вот, дальше я пошел по Демирджи. Там ветер был в одну сторону, где-то боковой, сметало с рюкзаком, так как зимой. В походе где-то на плюс 6 плюс, 7 плюс. Почему на 7? Потому что одежда была осенняя, а было вообще не жарко. То есть надо готовиться как к глубокой осени, одеваться. Да и сегодня было тоже холодина, такой ветер холоднючий дул, на солнце жара, а ветер был серьезный. Ну вот, я шел, сандалики разлезлись в одном месте, и спуск тут хабхальский, дорожка вся в грязючке. Я пошел, конечно, по дорожке, надо было по листве лучше идти. А по дорожке это грязепад называется, грязепад тут. Дошел я, еще сверху маслята меня порадовали, то есть Демирджи мне подарила маслята, подберезовик один, сыроежки я не брал, там они красненькие, их много-много было. Маслята и подберезовики, это супер. У меня поход грибной в этот раз, еще не ходил тут, поэтому по Хабхалу не смотрел грибы. Но на Демирджи грибы есть. Вот такой вот экстремально развлекательный поход. Там сверху я снимал там пару штук. Иногда посмотрите, если все будет хорошо снято, там туман плюс 100 метров, 50-100 метров. Потом ветер тут был в разные стороны, там в одну сторону дул сбоку Симферополя, а здесь уже пошел в разные стороны. Дуть. Ветер в море дул, можно сказать. Ветер в море дул, а сейчас костерок тут хороший. И вообще лепота. Каминчик у меня деревянный. Там деревьями обложены, такие бревна, они отдают тепло. Где-то на расстоянии метр-полтора вообще жара. Вот какая горит огонь, это супер. Всем привет. Хабхальский, тут лепота. Лепота это значит хорошо.